Непорядок, да? Непорядок. Обманул хозяин, да? Ну, хозяин обманул. А я обманщик, хозяин-то какой оказывается, да? Какой обманщик, какой... Что там такое происходит? Кто там? Кто там? Туська. Кто там лает? А? Кто там так? Тасюнь, что там такое? Что это такое? Что там за безобразие? М? Что там за мелкота такая лает? Да. Ой, да. Ой, да. Ты что тут обиделась, легла? М? Ты что, обиделась? Тось, Тосюнь, ты обиделась? Тось. Вот сколько снимаю, Не разговаривают. ни одной писикаки нет. Вообще, это за радость прям просто какая-то. Да? Все, не хочет разговаривать, девочка моя. Как на чужих собачек смотришь, на меня внимания не обращаешь, да, хозяйка? Тось, Тося, Тось, Тосюнь, Тосюня, Тосюня. Ты чё? Ты чё, моя золотая девочка? Да я ж тебя больше всех люблю. Да. Тосюнь, Тосюня, Тосюня, Тосюнька. Ты моя золотая. Ушастик ты мой. Ушастик. Эй. Грызи морковку. Что такое? Тык-дык. Тык-дык. О, жопа кверху. Да. О. Так, опять поводок грызем. Ну-ка, нельзя. Все, мама убрала. Зачем лапку кусаешь? Зачем лапку опять кусаешь? Тося, не надо лапку кусать, не надо. Вкусная, что ли, лапа-то? Вкусная? Лапа у нас вкусная. Ой, задняя пошла в ход. Задняя еще вкуснее, да? Пендрюшка. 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 Нельзя. Ушко как встала наш.
Ау.